Во время уроков им можно выходить на улицу, кричать в классах и без ограничений пользоваться электронными устройствами. Но пока это доступно ученикам лишь так называемых школ будущего. Таких учебных заведений, использующих инновационные программы и технологии, в стране всего несколько десятков. В преддверии Дня учителя Елена Пузина выяснила, когда все школы в Украине станут как в Европе. Здесь проводят 3D опыты по физике и химии, измеряют высоту над уровнем моря с помощью GPS, а оценки ставят в электронный журнал. Это не фантастика, так скоро будет в каждой школе Украины. Барометры, амперметры и вольтметры отложили в сторонку, а опыты проводят вот так. Так идеально, Тиша. А теперь можно крикнуть. Это как-то тебе более ближе, потому что, ну, молодое поколение, мы больше по техно, по технологиям, а не по книжкам. И это более интересно и привычно. Учніки першими осваивают новые технології і розказують рассказывают о преимуществах учителям підручника. Це от сто сторінок, і все він більше дати не може. А планшет це швидке обновлення будь-якої інформації. Також я можу е, керувати тим, що на смарт-дошці за допомогою планшету. Отказуватися от бумажних учебників, і тетрадок в школах пока не планують. Нові технології лише доповняють нароблені робота традиції. Навчальний процес перестає бути тільки в класній кімнаті. Ми можемо піти кудись в там місцьвість, якусь та да, навіть холмистою там малювати навіть той ж ті ж географії висоту місця над рівнем моря. Такие новшества коснулись не только столицы. В каждом регионе страны уже есть по две мультимедийных школы. До конца учебного года оборудование установят еще в двух тысячах учреждений. А к 2015-му так будут учиться в каждой школе страны. Ну, Оно главное, чтобы дитина в самом дальнем селе Украины мала одинаковую возможность и одинаковый доступ до информации, до навчання э Порівняно з такою ж самою дитиною в центрі Києва в парламентському комітеті по образованню у такі інновації необхідні на одного лише оборудовання для прогресу недостатньо. Ефективності від програми буде дуже мало, якщо не буде вкладено ресурси власне в розробку такого мультимедійного забезпечення, яким крім того навчиться дуже добре користуватися учитель. Разработчики проекта убеждают, и учителей учат, и программы новые вместе с Минобразования разрабатывают. И отмечают, стоит реализовать задуманное лишь наполовину, и Украина выйдет в лидеры по компьютеризации в Европе, где многие школы уже активно пользуются современными девайсами. Елена Пузина, Роман Рамус и Игорь Липинский. События.